Идти твою мать. Вот, блин, залез поменять лампочку, короче. Вот такую лампочку в габаритах. Вот, все. И, короче, обнаружил опять то, что у меня отвалился здесь провод. И всегда он отваливается вот именно в этом месте. В месте соединения. Также менял моторчик. Моторчик, короче, на омыватель. Вот, смотрю, поменял моторчик, все, он пожужжал, поставил. Смотрю, не работает, блин. Смотрю, то же самое происходит. То же самое. То есть, ну, я тут покажу, потому что я уже там поставил, в принципе. Короче, обломался именно в этом же месте. Представляете, вот я хренею просто. Вот, мне, наверное, тут надо все фишки поменять вообще в целом, для того, чтобы все нормально функционировало. Потому что эти отгнили. Короче, бибец.